В деревне замычали коровы. Над лесом и рекой промчался первый утренний самолет. Смолин встал, хрустнул суставами и направился к избам. Черныш следовал за ним, понуро опустив голову. Он сегодня тоже не сомкнул глаз. Лежал у ног человека, и всякий раз, когда сильная затяжка сигареты огоньком прожигала черноту, поглядывал на его лицо. «Не отставай, Черныш! Сейчас мы сходим за молоком и будем готовить завтрак. А потом займемся рыбалкой. Ну а рыбалка, сам знаешь, такое дело, что обо всем забудешь. Рыбачить за зиму, я надеюсь, не разучился. Как думаешь, не разучился?» Собака трусила рядом. Смолин то и дело наклонялся, чтобы погладить ее по спине. «Ты молодец, Черныш, что навестил меня. Без тебя было бы совсем скверно. Мы с тобой друзья. Друзья. И тут уж нас-то ничто не разлучит». Поднявшись по тропе мимо родника на кручу, столкнулся с комрадом. От неожиданности даже опешил. Смолин мысленно уже давно похоронил его. Был уверен, что старик не пережил зиму, покоится в земле, а он, вот, живеханик, стоит, как ни в чем не бывало, опершись на клюку, сутулый, в своих неизменных стеганых штанах и подшитых валенках. «Добрый день!» – растерянно пробормотал Смолин. Комрад, не обратив никакого внимания на приветствие и как бы даже не заметив Смолина, глядел за реку. Он будто врос в кручу и казался таким же вечным, как ели и сосны на склонах обрыва, как камни-валуны, помнящие великое оледенение. Вот это да, жив! Зачем же тогда вся та затея с вызовом сына и покупкой гармонии? Еще один повод, чтобы погулять, душеньку потешить. А может, старик и в самом деле хотел распрощаться с жизнью, да только бессильной оказалась смерть, не знающая, с какой стороны к нему подступиться. Шел вдоль изгороди, оглядываясь, и как бы все еще не веря, что перед ним живой человек, а не привидение. Подойдя к избе Таисии Даниловны, сразу понял, что тут произошли большие перемены. У ворот стоял колесный трактор с работающим мотором. Молодайка, щекастая, полногрудая, высунувшись из окошка, давала трактористу, черноголовому вихрастому мужику в рубашке-косоворотке, наказ привезти дров. А тот, уже устав ее слушать, отвечал односложно: «Да ладно, еще успею». Двое чумазых детишек, мальчик и девочка, ссорились из-за велосипеда. Кажется, к Таисии Даниловне вернулся из дальних странствий сын с семьей. Трактор укатил, оставив под окошками сизое облачко дыма, а молодайка, уже готовая захлопнуть створки окна, заметила Смолина, чужого человека в деревне, уставилась на него острыми, настороженными глазами. Смолин поздоровался и спросил, дома ли хозяйка. «Дома!» Она быстро одернула кофточку на груди. «Вообще-то нету, ушла корову на луга проводить». Детишки, увидев Черныша, разом кинули велосипед и теперь пытались оседлать собаку. Оттаскивали друг друга, верещали. Черныш, смущенный подобным обращением, увертывался от цепких рук. «Хватит вам, пескуны!» — прикрикнула мать. «Оставьте собаку в покое!» И повернулась к Смолину. «Вы заходите, мама скоро должна быть, скоро!» Смолин поднялся по знакомым ступенькам, мельком глянув на двери прируба. В избе многое переменилось. На окнах занавески из тюля, в углу под иконами телевизор. Торопливо прибирая раскиданные по стульям детские рубашонки и штанишки, женщина спросила: «Вы по какому к нам делу? Турист из города?
Да, турист. Если насчет молока, то ничего не получится, самим в обрез. Семейка, видите, прибавилась. А летом какая еда? Молоко да яички. Здесь не город, в магазин не пойдешь, колбасы да мяса не купишь. Но вы без молока не останетесь. У тети Фенни, маминой сестры, можете брать. Вы поди ее знаете? Знаю. Молоко у нее получше нашего. Корова нынче не телилась, переходница, и мало доет, да жирно. Вы из Молдавии приехали? И это знаете. Кофточка с ее плеч все время сползала, и женщина, конфузясь, старалась держаться к Смолину боком. Он делал вид, что не замечает непорядка в ее туалете. Приехали по весне, намотались и рады местечку. Мой-то, слышали уже? Поди, ужас какой неуживчивый. Чуть с кем не поладит, так и на дыбы. Брошу все, уеду. А чего ездить-то? Где лучше? Везде работать надобно. А коли работать, так и ругачка непременно произойдет. Разве не правда? Правда. Ну, а он фырк и на новое место. Году не проработает, опять фырк? Что же это такое? На одни билеты денег уйму ухлопали. Теперь радеханик, что дома очутился. На новый трактор посадили. Свой дом на центральной усадьбе обещают. Да не знаю, надолго ли его радость. Сызнова задурит. Но я уж научена. Хватит, погастролировали. Неожиданно вернула она это слово. Старшенький Юрка нынче в школу пойдет, а за ним и Зинка. Никуда больше не поеду, пущай один мотается. В избу неслышно вошла Таисия Даниловна, держа в переднике кучу маслят. По близорукости она не заметила Смолина и сразу же направилась к столу, чтобы высыпать грибы. «Мама, к тебе!» – остановила ее невестка. Таисия Даниловна обернулась. «Митя, уж не ты ли это?» – произнесла без уверенности. «Я, Таисия Даниловна, здравствуйте!» «Ох, здравствуй, здравствуй, гость желанный! Да руку-то не подавай, не надо, грибами я извозякалась. Как проводила Беляну, так на обратном пути завернула в сосничок. Нету ли, думаю, маслят? Должны бы после дождика появиться, а они тут как тут. Да такие толстые, жирные сидят в траве. И масла добавлять не надо, кроши на сковородку да жарь». Села напротив, близко разглядывая Смолина. «Опять к нам, Митя?» «К вам, Таисия Даниловна». «Один?» В ее голосе послышалась встревоженность и еще что-то такое, что трудно было понять. «Пока один». «Пока?» «Да». Невестка, прислушиваясь к их разговору, забрала из передника у Таисии Даниловны грибы и вдруг метнулась к двери. Детишки на улице заголосили отчаянно. «Да будет ли на вас угомон, пескуны несчастные!» Ее окрик послышался уже со двора. «Всю мою душеньку надорвете! Ни минуты покоя! Вот тебе! Вот тебе!» Нашлепала одного, другого. «А как же она?» Таисия Даниловна подвинулась к Смолину. Он ничего не ответил. «Чего у вас-то приключилось?» Ее взгляд скользнул по портрету, где она была с мужем. И Смолин понял то, что было недосказано. Мол, если уж мы не пожили счастливо, война окаянная все порушила, так что же вам, нынешним, мешает? Детишки под окнами верещали так, будто их разрывали на части. «А ведь она, Митенька, после того раза, как вместе вы побывали тут, еще приезжала ко мне». «Приезжала?» Он поднял голову. «Зачем?» «Об этом не ведаю, не могу сказать, только приезжала. Перед самой весной. Морозец, помню, к вечеру ударил, крепонький, и уж темень была. Слышу,
Кто-то стучится в стекло, ворота я уже заперла. Открываю — Лена, да вся продрогшая, с дороги-то сбилась и шла напрямки, в лесу с елок всю снегом припорошила. Сели мы к самовару, отогреваю я ее и вижу, неладно с девкой, хоть и улыбается, а через силу. И не выдержала, уронила головоньку ко мне на грудь, да как заревет. Ничего понять не могу, еле-еле успокоила. Постелила ей спать в той же комнате, сама туда попросилась, а утречком чуть свет поднялась, да и пошла ходить по насту. То к берегу, то в лес, и уж черныша-то от себя ни на минуточку не отпускает. Обнимает, целует, ну прямо как человека. 2 дня пожила она у меня, и все ходила, ходила. Придет в избу замерзшая, напьется чаю, да и опять чернышом на парочку. Я, говорит Таисия Даниловна, здесь была счастлива. Так счастлива, что никогда уже такое не повторится. И опять в слезы. А я-то спокойно глядеть на нее не могла, тоже уреванная ходила. Смахнула тыльной стороной руки навернувшиеся слезы. Так мы и прожили те 2 дня. Уехала она, и с той поры я ничего про нее не знаю. Смолин слушал Таисию Даниловну, ничем не выдал своего волнения. Сидел, не шевельнувшись, а мысленно уже бежал к реке, торопливо заводил мотор, чтобы мчаться в город. «Чего же вам-то не пожилось, Митенька?» — вновь пытала старушка. Ее лицо было горестным и усталым. «Вам-то какая напасть помешала?» «Ничего не помешала, Таисия Даниловна, собственная дурость помешала». «Это так, человек очень даже гораст себе вредить. Все вроде бы есть для счастья, так нет, не имется. Вот взять моего сынка, семья есть, работа есть, ну так и живи ты, радуйся. А он шалопутный, туда-сюда. Митя, а может, все еще наладится?» «Не знаю, Таисия Даниловна». «А ты постарайся, сам в чем виноват, так и повинись, не убудет. Коли она, так прости, любит она тебя, видно, что любит». Таисия Даниловна еще что-то говорила, а Смолин уже не слушал ее. Перед ним стояло лицо Лены. В те минуты, когда она была в его квартире, с глазами, полными слез, и те последние слова, сказанные ею, теперь уже не казались ему красивой фразой. Она действительно ждала его звонка, ждала 2 дня, 5 дней, неделю, готовая по первому его зову явиться к нему, чтобы всегда быть рядом. Но что привело ее сюда? Что заставило так мучиться? Не порвал же я с нею, только отложил, решил подождать, для ее пользы. «Митенька, ты ел ли сегодня?» — засуетилась старушка, видимо, поняв его состояние. «Ел, Таисия Даниловна, не хочу». «А то давай маслят поджарю, живо очищу, да на жар. В загнетке угли еще горячие». «В другой раз, Таисия Даниловна, в другой раз. Теперь я пойду. Надо идти». «Ну, коли надо, так иди, иди. Да меня не забывай. Молоко будешь брать у Фени. Я бы и рада, да нету-ка. Вон оглашенные-то цедят его, как воду, присосутся к горшку и пустой. Для ребятишек молоко известно первая еда. Не запамятовал, где Феня живет?» «Нет, помню». Надо бы бежать, а он брел медленно, по тропинке вдоль изгороди, мимо дома Федосьи Даниловны, под гору,
по сыпучему песку, шаг за шагом, будто к его ногам были привязаны пудовые гири.